миллиардов труба, и все это стекает у нас в лесную зону. Оттуда вода попадает на участки садоводов из НТ-Шинник. Ситуация обостряется с каждым дождем. Как правило, подтапливает 100 участков. Еще 200 собственников вынуждены перемещаться по лужам. Сегодня интересы садоводов представлял Айнур Валеев. Он рассказал суду: ситуация критическая. Результатом данного слива является, что затапливаются участки, значит, размываются эти насаждения, страдает строение. Когда начинается снеготаяние, там вообще невозможно уже находиться. Ответчиков в этом деле два: исполком города и дирекция единого заказчика. Представитель истца просит признать их бездействие незаконными, также принять меры по отведению ливневых стоков. Заявление о том, что незаконная ливневая канализация, ливневые стоки, это не соответствует действительности. Эти ливневые стоки, это все отведение было построено еще при строительстве города, то есть объект поставлен на учет, имеется собственник, передан на праве оперативного управления, все это обслуживается. Представитель исполкома сообщила: сейчас в бюджете города нет средств для отвода стоков от СНТ и строительства новой канализации. А сумма не маленькая. Только на проектно-сметную документацию требуется 41 миллион рублей. Город уже обратился к правительству республики. Однако в бюджете не предусмотрены средства для проведения таких работ. Теперь в исполкоме намерены подать заявку на участие в федеральных проектах. В связи с тем, что МВУДЭС осуществляет содержание переданного ему имущества, то вопрос организации работ по строительству систем водоотведения и локальных очистных сооружений не относится к компетенции МВУДЭС. По итогам слушания суд постановил в качестве соответчиков по этому делу пригласить Минстрой Республики и Минэкологию. Следующее заседание назначено на 24 августа. Гульнара Миниханова, Александр Лихачев, ТНВ, Нижнекамск. Закажи рекламу на ТНВ. Телефон в Казани 5 705 100.